Пля кукурудза та навіть банани. Усі ці продукти поступово вбивають серце. Їжа, яку так люблять більшість українців, виявляється, може призвести до інфаркту чи інсульту. 58-річна пенсіонерка Алла не їсть ані шкідливих чипсів, ані страв з фастфуду. Натомість часто балує себе смаженою картоплею. Топиться це сало, сала туди посне масло, режеться картошка. Соломка, і туди, і пожариться. Сніданок опитав українців та визначив, які страви ми їмо найчастіше. Серед найпопулярніших критеріїв їжа повинна бути смачною та поживною. А лідери рейтингу картопля з м'ясом. Їх українці їдять чи не щодня. Я вже сьогодні жарену картошку їв з котлетами. і да? даю. Навіть нігативно влієні наздаю, лично я не їжу. Насажарене, да. все. Але те, що здається нам смачним та безпечним, найбільше шкодить нашому здоров'ю і, передусім, страждає серцево-судинна система. Найбільш небезпечні продукти, що містять так звані легкі вуглеводи, цукор, крохмаль та жири. А це і картопля, особливо у поєднанні з м'ясом, і хліб, і кондитерські вироби, і навіть банани. Якщо в раціоні людина десь 30% складає картофель, хліб. и кукуруза и им подобные продукты, крупа, мука, крахмал, то тогда, к сожалению, нагрузка на сердце увеличивается Не в три рази, як ми только штутреть рациона, а в шесть разів, то тобто є вдвойні. Возникають гіпертека болезня, ішемічка болезнь серця. Ну і як следствие інфаркти і інсульти. Серед найкорисніших продуктів для серця риба, твердий сир, горіхи, сухофрукти, а також свіжі фрукти й овочі. Вони містять необхідні для роботи цього органу калій, кальцій та магній. Серед найбільш корисних та доступних для українців продуктів яблука. Вони допомагають нормалізувати рівень холестерину та цукру у крові і запобігти появі тромбів. Отже, зменшують ризик ішемічної хвороби та інших серцево-судинних захворювань, щоб зберегти здоров'я серця, харчуйтеся невеличкими порціями та кілька разів на день. Так, турбується сніданок про ваше серце. У нас в гостях прямому ефірі Лариса Бойченко, дієтолог, гастроентеролог. Пані Ларисом, доброго ранку. Доброго Отже, власне, для профілактики хвороб серця дуже важливо, щоб було збалансоване харчування. Чи дійсно правильний підібраний раціон може зберегти наше серце? Безусловно здоровим до речі, совершенно вірно. І серце це на самом деле такої організації, який ви знаєте, не відпочиває ні однієчки. секундочки. Внутріутробно воно начинає биться і б'ються всю жизнь. Благодаря йому. Все клетки получают питание. И если уже это такой мотор, такой насос, то, конечно, он требует к себе особого отношения. Это несложно на самом деле. Главное знать, что именно. Так вот, любят наше сердце ионы калия, магния, очень э, легкие продукты, которые легко сгорают и дают энергию. Ну, каждому мотору нужна энергия, а это сложные углеводы, э, натрий. Он... Не, не очень нужен нашему сердцу и соль, которую мы часто употребляем, является первым врагом номер один враг для сердца и сосудов. С... А что касается жареного, жирного, ну это уже. Послушайте, да, а вот конечно, мясо, да, же морская дегидрированная да. сель, я понимаю там щитовидка, эндокринология, ну а как без соли? Э, без Хотя кто-то мне сказал, что в принципе в любых продуктах, которые мы употребляем, есть достаточное количество соли для нашего ну, организма. Немножко соли хорошо наш воду держит. Абсолютно. Но если вы употребляете хлеб вообще, хоть вот в день, да. хоть немножечко съедаете хлеба, вот в маленьком кусочке хлеба, который весит 50 грамм, дневная доза соли уже У -у -у. содержится. Поэтому присаливать всю остальную пищу точно не стоит. Ну, О -о -о. мы не трава присаливаем, это мы хлеб. Вот тогда чуть-чуть, совершенно верно. Правильная фраза присаливать. Вот, кстати, не солить пищу, а именно присаливать. Чи готові піщу нужно солі, а потім уже в тарілки можна присалювати. А давайте детальніше поговоримо. От ми бачили сюжет, і зараз говорили про те, що наші українці не дуже люблять масну їжу, смажена картопля, м'ясо, смачна здоба. Ой, як важко це говорити, і все воно звичайно ж дуже шкідливе для серця. От розкажіть саме чим воно таке шкідливе, до чого воно призводить. Сочетание жирного и сладкого, если касательно кондитерских изделий, или просто там булочки из доба, это огромное количество муки, это легкие углеводы, или легкие углеводы с жиром, как кондитерские изделия, это продукты, которые в нашем организме при излишке превращаются в жировую ткань. Жировую ткань, которая не делает нас моложе, а наоборот она становится балластом и циркулируя в крови, а все, что мы съедаем, всасывается в кровь, <сосы> чтобы вы понимали, всасывается, циркулирует по сосуду. И да, излишек, конечно же, откладывается на сосудах. И не только это. Печень, перерабатывая такое большое количество жира и легких углеводов, вот прежде всего легких углеводов. Вот все грешат на жир, нельзя жирные, там, обезжиренные продукты. А вовсе не они первые враги. Первые враги – это сахар, белая мука, рафинированные продукты, все рафинированные продукты. Это огромное количество вот таких простых углеводов в рационе. И вот эти углеводы при переваривании превращаются в жир. Вот тот баланс ненужный жир, который мы знаем, он называется холестерин, но и не только. Балластный жир в печени откладывается, вызывая гепатоз. И затем печень не в состоянии очистить кровь, чтобы сердце получило настоящую чистую кровь и легко работало. Да, все вы в взаимосвязано. Так рассказала, что вы наших глядачи просто сразу после этой студии перестанут чистить все <связано> Это моя Нет, надежда. Это не моя надо, надежда. сейчас дадим надежду. Сейчас мы покажем определенное количество продуктов. Вы прокомментируете, как специалист, как врач, уже, Лариса. Итак, каким рационом должен быть правильным. Предлагаем посмотреть, например, для здорового сердца. И для того, чтобы профилактику этих заболеваний... Итак, итак давайте с чего начнем? Очень важный продукт, который бы вы рекомендовали? Самые важные продукты для сердца это фрукты несладкие и овощи, потому что они содержат микроэлементы и витамины. Вот мы видим виноград, персики, зелень, кстати, есть капуста, брокколи. Я всё? бы начала, я бы начала с свеклы, моркови, а -а -а. сельдерея, да, капусты, правильно, с этого нужно было бы начинать, потому что, ну что виноград, это хорошо, замечательно, и, и там персики, это очень хорошо, и все это полезно, но ежедневно продуктами у нас должны являться как раз вот эти морковь, картофель, сердерей, картофель. Вы слышите, я употребила, потому что это для украинцев очень важный продукт. Другое дело, что ни в коем случае не жареный, а печеный картофель в кожуре и без жира – это прекрасный сердцу источник калия. Всегда выход находится, всегда он есть, конечно. Так что еще уже следующее – это рыба. Я понимаю, что может быть рыба не такой простой продукт для украинцев, но все же даже не нужна красная рыба. Категорически не нужна красная рыба. Так, а вот как раз таки белая рыба, которая, особенно речная, судак, щука, карась, карп, прекрасные рыбы, которые содержат в себе фосфор, кальций и калий для нашего сердца. А почему не красная рыба? Ну, красная рыба хороша. Если во она... дорого. Ну, это да. Это интересно, почему? Если она на Аляске в холодных морях выловлена и доставлена сюда в том свежем виде, это хороший продукт. К сожалению, это большой вопрос. А если в европейских фердах с антибиотиками, вы хотите сказать, да? Ну, может быть, не столько с антибиотиками, ладно, этот вопрос... Беспешнейшая и наша речковая рыба. А вот смотрите, эти рыбы, которые выращиваются искусственно, они не двигаются. И это рыбы-инвалиды, у них между жилочками, между вот этими мышечными волокнами откладывается тот же холестерин. Это ожиревшие рыбы, которые не несут никакой пользы. Так, а что скажете по поводу сыра? Твердый сыр – это очень хороший продукт, потому что он содержит высокую концентрацию хорошего белка и микроэлементов. Но этот сыр должен быть в рационе как украшение. Да, может быть ежедневно, но всего лишь грамм 20-30 и не более того. Съесть большой кусок сыра тоже вредно. А не на похоже не, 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 не сыр, а, а именно растительный сыр -тофу из сои, который... Этот сыр хороший на самом деле, но с ним тоже нужно быть очень аккуратным, потому что соя – это такой вопросительный продукт, потому что онкогенность этого продукта сегодня вызывает очень большие вопросы. Поэтому в небольших количествах вообще мера. Мера во всем. Небольшое количество, да, будет полезно. И полминутки остается, что сказать по поводу орехов и семян разных. Вы знаете, есть такая замечательная смесь, называется для сердца такое топливо. Это когда мы смешиваем мед, орехи и сухофрукты. Поэтому Ой. орехи входят вот в топ сухофрукты, орехи и мед, но тоже в очень небольших дозировках. Это такой замечательный подпитка для нашего сердца и укрепление. И его. на самом кинете, вот еще тоже подсказывают молочные продукты, кроме сыра, что скажете, порекомендуете? Кисломолочные, да, вот, да? кисломолочные продукты, они прекрасно поддерживают нашу микрофлору, хорошо очень перевариваются, а микрофлора, в свою очередь, отдает витамины нашему сердцу. Вот это так, так? З одного боку і налякали, настрашилася. З іншого <laughs> боку, подарували надію і просто все розклали по поличку. Дякуємо Спасибо. вам. Берегім, хотів сказати, бережем своє серце, друзі, не тільки для себе, себя, для родних і близьких. А наші запитання сьогодні відповідала Лариса Боченко, дієтолог, гастроентеролог. Отже, сніданок триває. Дякуємо вам. Дякую.